Всем привет, с вами канал в теме. И я скажу вам одну новость. Я придумал одну рубрику ночью и решил ее поснимать. И так она называется «Животные». Да, конечно же, мои животные. Итак, значит, я буду снимать про животных где-то минуту. Моих животных. У меня их всего 8, точнее 9. Итак, как я сказал, буду снимать про животных. У меня их 9 птица и 8 кошек. Вот так. Все, пока.